Второе стихотворение «Посвящение деду» называется «50 лет в КПСС». Эпиграф. Все соседи так и звали его дед. В 84-м он получил однушку на окраине и значок «50 лет в КПСС». В 91-м его не стало. Не стало его партии, не стало его страны. Осталась бабушка одна в однушке, остался сквер, посаженный его руками. Вынув Бирюлёва из маршрутки, 50 шагов по тропочке прямой, на 10-й плитке постою минутку, и сомкнутся клёны надо мной. На тропинке узенькой тенистой дедов сквер разросся, будто лес, надо ж, памятник святому коммунисту за 56 лет в КПСС. Мы давно твои медали растеряли, дед, да ты и сам их не берег, но такой вот памятник едва ли даже маршал бы оставить смог. Мы твою страну пропионерили и прокомсомолили свое, из штанов американских перемерили и дешевое китайское шевье. Нам на паперти давно не жалко нищенок, не греет душу первый снег, а в Кремле давно любой задрищенок, пусть не горец, тоже гордый человек. И казалось бы, еще чего же надобно, шеф не выдаст и свинья не съест, но под клином сохранились надолбы и могилки русский окрест. Там подольские курсанты и солдатики, те, кто под Москвою полегли, физики, поэты, математики, ополченцы, соль родной земли. Да, я помню, дед, совсем не маршалы, не секретари КПСС под бомбежкой, затяжными маршами паровозы задним ходом через лес гнали в Оршу, чтобы от фронта с нашими медсанбатами наперерез выскочить колонне бронетанковой и нарваться на десант СС. Два ТТшника, да раненые с палками и руками, как на бой не рвать роту недобитую десантную, поминая Бога душу мать. Знаю, помню, дед, про голод и про беды, и про то, как жили и смогли. Я помню, ты рассказывал, что маршалы победы рядовые, соль родной земли. А сегодня НТВшный мальчик, ничего не знавший о войне, прячет бабки в желтый чемоданчик и вещает что-то по весне про пращура при золотых погонах, присевшего по 58-й всего за то, что не на тех вагонах трофеи вывозил к себе домой. И этот внучек памятник поставил для деда, для того, что под Москвой так смело зарабатывал медали с особой ротой у штрафбата за спиной. А я стою себе, гляжу на клён, и совсем не давят плечи мне простые чистые солдатские погоны. Прям как у деда в давней той войне. Я знаю, что под осень в Бирюлёво искристой бронзой клёны прыснут до небес, как памятник простому рядовому за 56 лет в КПСС. Спасибо. Ну, вообще, давайте перейдем к более такому...